Конничиво всем! Сегодня с вами Арт Герл. Мы играем в игру Храб 3 Остров Сокровищ. Играть. Что это за дерьмо? Я ни разу не играла. Ну, первое. Ух ты, блин. Пошла нах, свинья. Дыня. Пока, слоник. Надеюсь, больше не увидеть. Угу. Ух ты ж, блин. Ёбаный слон с носом, как у... Посмотри, это похоже на сосиску. На сардельку, на колбаску в сеточке. И толстая. И синяя. Синяя! У моего племянника руки такие же, как колбаса, знаешь, натянутые веревкой. Это страшно. Еще улица. А помнишь, как она в лосины одела? Вы видели жиртрестов, одетых в лосины? Господи, лучше никому этого не Оу, видеть. они думают, что они секси-герлы. На самом деле нет. На самом деле это пиздец. О, да. Да. Свинья! Подъем, тварь! Это жираф. Почему я такое... С твоей озвучкой все лучше и лучше. Супер. 3 монеты собрала. Да чтоб ты сдох, сука! Ну как без До материться? 1 августа еще можно, друзья. До 1 августа еще Что это за хрень? Это зебра. А что она делает? Стоит и жрет травку. А травку какую? Коноплю. Вау-вау. Йо! По яйцам тебе. На, кастрирую, кастрирую, кастрирую. Чё, я злая. Привет, тварь. Да, правильно. Это письки. Лицо отвалилось. Супер. Пойдем материться на свинью. И третий уровень, последний. 3-й уровень, последний, я заколебалась. Свинья, лети отсюда. А ты вот тебе по яйцам, по яйцам, по яйцам тебе. Это 4-й уровень, я ошиблась, извини. Ух ты, ух ты! Опять материться будет. На кого? На сову. Наверное, не знаю. О, да, на сову. Опять ты на сову материшься, тварь ты толстая. И все, говори. Ну все, хватит. Заколебалась. Ссылка на него. Ссылка на игру в описании. Заколебалась. Ну, подписывайтесь, если хотите. Ставьте эти долболайки. Мне Давай. насрать. Мне насрать! Тебе до этого Всем вам ада.